Гуляем с щеночками на территории питомника. Темнеет рано, а у нас вечерняя прогулочка. Это у нас кумир, вот в такой красивой причесочке, да? Кумирка, ты мой сладкий, вот такой он маленький. Канты. Картинка. Картин, где ты там спряталась-то в снегу? И карамболька. Кантри и карамболь вообще себя замечательно чувствуют. Кумир даже в стрижечке лысенький такой, и то гуляет. А картинка у нас смущается. Не боишь картин? Да. Холодно, маленькой, холодно. Ничего, надо немножко ножки размять. Давай, давай, моя хорошая. Так, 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 так. Ко мне, ко мне, ко мне, ребята. Хорошо, молодцы. Давайте, давайте, бегаем, бегаем, бегаем. Ай, умники. Ай, молодцы. Скорее, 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 скорее. Скорее, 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 скорее. Догоняем, догоняем, догоняем. Молодцы. Нифига не видно. Ну ладно. Одна картинка. Че у тебя там ноги примерзли? Ой, ой. Ой. Ну ладно, сейчас мы немножечко разомнемся. Все равно к прогулкам уже пора привыкать. Поэтому хотя бы на чуть-чуть выходим погулять. Кумир молодец, такой крошечный парень. Да еще такой весь лысенький уже. В такой моднявой причесочке. Да? Как настоящий брюссельчик в триминге. Вот, картинка развеселилась. Давай, давай. Темно, ничего не видно. Питомник у нас уже спит, а мы тут все шарим. Так, ну ладно, пойдем домошки. Чуть-чуть щенки побегали, порезвились, немножко размялись. Карамбольки вообще все равно. И кантри. Кумирочка, замерз. Все, идем, идем домой, идем. Все, идем домой.